This morning I'm going to read a scripture to you. And I believe that when you catch what it's saying, it will change your life, change your understanding. And let's read from 2 Corinthians 5, 17 to 19. Итак, тот Мессия, тот новая тварь, древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Ишуа Мессии, примирившим нас с собой и давшего нам служение примирения. Потому что Бог, Мессии, примирил с собой мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения. That's it? Okay. Now notice that all things are new. All things are changed. As soon as you bring Yeshua into your life, things are changing immediately. And it's interesting to see how God works. He works from a perspective of loving you. He loves you very much. You are so dear to him that he asked his son Yeshua to sit on his right side interceding for you. All the time. He never stops. Он никогда не останавливается. So, no matter what you are facing, поэтому не имеет значения, чем бы вы ни столкнулись. We are told that God is still on the throne. Мы знаем, нам сказано, что Бог все еще на троне. And Yeshua is still interceding. И Иешуа по-прежнему ходатайствует за нас. Now, that is something you can't replace. Это то, что вы не можете изменить. It is God's love expressed in action. Это Божья любовь, которая выражена в действии. He is on the throne. Он на троне. Now let's try and look what difference it makes in a person's life. Давайте посмотрим, какие же изменения происходят в жизни человека. When we read in John 3, когда мы читаем Иоанна 3 главу, we read about a person called Nicodemus. Мы читаем о человеке, которого назвали Никодим. He was a Pharisee. Он был фарисеем. He was a teacher. Он был учитель. He was well respected. Он был очень уважаемый. He was educated. Он был образованный. He was clever. Он был очень умный. He came to Jesus at night time. I don't know. I have heard many stories about night time. He was scared of what the Pharisees would say about him. Some told me he was embarrassed. I mean, he was a teacher. He was supposed to know things. But there were things he did not understand. Things he saw. He saw miracles all around Yeshua. Wherever Yeshua went, there was miracles performed. And what happened did not add up to his education. So he decided to go to Yeshua himself. And you know, something amazes me when I read this. He came to Yeshua at night time and he said, Rabbi, meaning that he recognized Yeshua as a leader. Он сказал, Раби, это означало, что он признал Иешуа как учителя.
But the next word is interesting. Но следующее слово очень интересно. It says, we know. Он говорит, что мы знаем. We know that you are sent from God. Мы знаем, что ты послан отцом. We know you are a teacher. Мы знаем, что ты учитель. For no one can do these signs. Потому что никто не может делать эти чудеса. So, unless God is with him, he says. Unless God is with him. Никто не может делать такие чудеса, потому что Бог с ним. But the word we know, we. Но слово мы знаем. We. Мы. It means there were more than Nicodemus. Это означает, что были намного больше, чем Никодим. Maybe a group of Pharisees. Может быть, группа фарисеев. Maybe all of them. Может быть, все они были. But they were confused. Но они были в замешательстве. They were confused. Они были в замешательстве. Yeshua was sent from God. Иешуа был послан от Бога. That was recognized. И это было признано. But he didn't understand the purpose of why God would send someone to perform miracles and what it was connected with. He didn't understand it. Но он не понимал, где же эта связь, что Бог послан Богом, и вот эти чудеса, которые сопровождали, и вот он не понимал эту взаимосвязь. And Yeshua told him, Иешуа ему сказал, unless you are born again, если ты не будешь возрожден свыше, you cannot understand the kingdom of God. You have to be born again. Oh. Спасибо. So, Nicodemus was very much full of questions. Поэтому у Никодима было очень много вопросов. And here comes another question to his mind. И вот еще один вопрос, который у него пришел. You have to be born again. Вам, тебе нужно родиться. Nicodemus, you have to be born again. Никодимус, тебе. That's the only way for you to understand. Это единственный путь, как ты можешь понять. The only way to understand what is going on. Единственный путь, как ты можешь понять. You have to be born again. Тебе не нужно быть возрожденным свыше. Тебе нужно быть возрожденным свыше. Да. So, Nicodemus turned to Jesus. И Никодим повернулся к Иисусу. And I reckon he would look like a huge question mark. И я представляю себе, что он выглядит как такой большой восклицательный знак, вопросительный. How can a grown man be born again? Как взрослый человек может быть возрожденным свыше, еще раз родиться? He can't think. Он не может так вот просто. And get into his mother's womb again? Он не может зайти в утробу матери еще раз. And then be born. А потом еще раз родиться. That's impossible. Это невозможно. Yeshua, what are you talking about? Yeshua, о чем ты говоришь? Ah, Yeshua said. Но вот. You have to be born again. Нужно родиться. You have to be born again. Нужно родиться свыше. Otherwise, you will not understand what I'm talking about. Иначе ты не поймешь, о чем я говорю. Now that's very interesting, and we are turning back to Nicodemus a little later. Но мы еще вернемся к Никодиму чуть-чуть позже. But now we are going to Genesis. Но сейчас мы посмотрим на книгу Бытие. And we are going to look at the first chapter. И посмотрим на первую главу. 26 till 28. С 26 по 28 стих. «И сказал Бог, сотвори человека по образу нашему, по подобию нашему, и да владычествуют они над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всей землею, и над всеми гадами, пресмыкающимися по земле. И сотворил Бог по образу своему, по образу Божьему, сотворил его мужчину и женщину, сотворил их».
God created man and woman in His image. He created us perfect. You are perfect. I tell you that. Tell yourself. I am created perfect. But what? Oh, okay. God created man to live forever, not to age and grow old and die. Не просто чтобы он состарился, чтобы умер потом. That was not his destiny. Это не была его судьба. God wanted man to live forever. Бог изначально хотел, чтобы человек жил вечно. And we are created to do that. Мы сотворены, чтобы делать это, чтобы мы были такими же. But when the devil came to Eve in Но когда in Eden, дьявол пришел к Еве, and fooled her. И он обманул ее. To doubt the word of God. Он обманул таким образом, чтобы она усомнилась, а правда ли то, что Бог сказал? Something happened. И что-то случилось. Let me ask you a question. Разрешите мне задать вам вопрос. Have you ever doubted something in the Bible? Вы когда-нибудь сомневались, читая Писание? Было такое у вас? Have you? Было? Oh, let me tell you. Разрешите мне сказать вам. That would have been the devil. Что если такое было, то это был дьявол. He wanted to make you doubt. Это он побуждает вас, чтобы сомневаться. Has God really told you? А что, неужели Бог так сказал тебе? Неужели? Is it true? На самом деле это правда то, что ты прочитал? What I read here, is that true? И то, что я читаю здесь, неужели это все правда? Let me come forth with a statement. Я хочу сделать утверждение сейчас. Every single word in the Bible is true. Каждое слово, которое написано в Библии, есть истина. Therefore, it was the truth when Yeshua told Nicodemus. Поэтому это была истина, то, что Иешуа сказал Никодиму тогда. That he had to be born again to understand what was going on. Что ему нужно было родиться свыше для того, чтобы понимать то, что от Бога. Now I'm going to go a little fast now. И я теперь немножко побыстрее пойду. The devil stole what man had. Дьявол украл то, что человек имел. In the Garden of Eden, he stole it, made man disobedient to God. В Эдемском саду он украл послушание, которое человек имел по отношению к Богу. He stole eternal life. И он украл вечную жизнь. He stole it. Он украл ее. Man began to age. И человек начал стареть. To grow old. Он начал взрослеть. To face death. И потом он должен был встретиться со смертью. He stole it, but. Он украл, но. Yeshua took it back. Иешуа вернул это назад. And he says, anyone who comes to me will have eternal life. Иешуа сказал, что всякий, кто придет ко мне, он будет иметь вечную жизнь. He is giving it back. И он возвращает назад человеку. When you come to Yeshua, he gives it back to you. Когда ты приходишь к Иешуа, он возвращает тебе. О, и ты принимаешь вечную жизнь вновь. I know. That everything will be made new. Я знаю, что все будет сотворено новым. When a person comes to Yeshua. И когда Иешуа приходит, когда человек приходит к Иешуа, все новое приходит. When I was young. Когда я был молодым человеком. And I gave my life to Yeshua. И когда я отдал свою жизнь Иешуа. At that moment. That was in 1961. Это было в 61 году.
I received eternal life. Я принял вечную жизнь. And all things were made new within me. И все новое стало происходить. Я получил новое в жизни своей. Certainly not outside. Not outside. Не все, но выглядело новым и снаружи выглядело. I still had the same ugly nose. По-прежнему у меня был этот все же мой такой несимпатичный нос. So, not physically. Но физически не было таких физических больших изменений. But inside. Но изменения произошли внутри. Then one day I faced some troubles. И в один день я столкнулся с проблемами. And I could not understand why that hit me. И я не мог понять, почему вот эти проблемы, они пришли в мою жизнь. I'm a Christian. Я верующий человек. I pray. Я молился. I read the word of God. Я читал Слово Божье. I go to services. Я ходил на служение. I'm doing what is in the word. Я делал все, что было написано в Слове Божьем. So why did this happen to me? Почему это произошло со мной? I didn't understand. Я не понимал. Then I read Romans 8. Потом я прочитал книгу Римлянам 8 глава. And it told me that God. И там написано, что Бог commands everything. Он заповедует всему. Everything around me. Все, что происходит вокруг меня. Good or bad. Хорошее или плохое. Doesn't matter. Не имеет значения. He commands everything to work on my behalf. Он побуждает, чтобы все работало для моего блага. For a better purpose. Для лучшей цели. Then I started to see things in a new light. Потом я начал видеть новые в жизни. This bad thing that happened to me. Все плохое и ужасное, что случилось со мной. Was commanded by God to work on my behalf. Было позволительно для того, чтобы оно работало для меня. That the purpose of God would come through. Чтобы цели Божьи, которые были в моей жизни, они исполнились. And I saw in my spirit people being hit by bad things. И в духе я начал видеть, как люди, они сталкиваются с плохими вещами. But they didn't understand. Но они не понимали. Why is this happening to me? Почему это происходит с ними в их жизни? God command all things. Бог допускает to work on your behalf. И повелевает все, что происходит в вашей жизни для вашего блага. For the better and for his will. Для лучшего и для исполнения его воли. When God commands something bad to work on my behalf. Когда Бог повелевает, чтобы что-то происходило в нашей, в моей жизни, it will do it. Это произойдет. But I have to face it. Но мне нужно столкнуться с этим. You see, God is on the throne. Видите ли, Бог на троне. Yeshua is on his right side. Иешуа находится по правую сторону Отца. He is interceding for you and me. И Он ходатайствует за тебя и за меня. That all these things that happens in our lives, что все, что происходит в нашей жизни, will benefit us. Это принесет пользу нам. So we will achieve the purpose of God in our lives. Для того, чтобы мы достигли цели Божьей в нашей жизни. There was a lady I met. Была женщина и. I was actually pastoring a church in Norway for some. Я был пастором в Норвегии какое-то время, и там была женщина. It was a lady. She broke her leg. Она поломала свою ногу. She was in the worship team. И она также пела в группе прославления. And she didn't understand why she broke her leg. И она не понимала, почему же она поломала ногу. What's happening? Что произошло? She said, "I do not understand." И она мне говорит, я не понимаю. And to make things worse. И чтобы еще хуже случилось. Something happened in her leg. Что-то еще больше случилось в ее ноге. She was hospitalized. Что-то произошло и с ногой, и она попала в больницу. There was an inflammation going on in her body. И там была уже инфекция, которая начала происходить в ее теле.
And it really got worse. И стало еще хуже. So she had to be taken to intensive care. И попала она в реанимацию. Now, while she was there, и когда она была в реанимации, she slowly became better. Она мало-помалу состояние начало улучшаться. But she didn't understand why. Но она не понимала, почему. Why would this bad thing happen to her? Почему такое плохое произошло с ней? I know. None of us wants to break a leg. Я знаю, что никто из нас не хотел бы, чтобы у нас были поломаны ноги, and правда? We certainly don't like inflammation. И, конечно, мы же не хотим, чтобы еще инфекция зародилась and в ноге. Personally, I don't like to be hospitalized. Ну, лично я не люблю, чтобы меня госпитализировали. That would kind of make me inactive. That would make me inactive. И если я в больнице, тогда я не могу действовать, не могу двигаться. But she was that kind asking God why. Но вот эта женщина, которая постоянно спрашивала: Боже, почему? Почему, Боже? Why don't you want me to worship? Почему ты не хочешь, чтобы я поклонялась? Why don't you want me to sing? Почему ты не хочешь, чтобы я пела? I'm in the hospital. Я в больнице сейчас лежу. Then her spirit reminded her of her guitar. И потом дух ее напомнил ей о ее гитаре. And she asked, "Can I have my guitar?" И вот она попросила принести ей гитару. And the doctor said, "Yes." И доктор разрешил ей принести you can гитару. Have your guitar. And when she got her guitar, и когда она получила свою гитару, every afternoon she would sit up in her bed. Каждый день она садилась на кровать. После обеда. And starting to play worship songs. И она начала поклоняться Господу. She was singing the praise to the Lord. Она начала прославлять Господа, петь в песнях. Wow. So she was just praising the Lord. It became every single afternoon when the nurses passed her room. И каждый день после обеда она пела и играла, и когда медсестры проходили по коридору, они слышали это пение. They heard from that room. Они услышали с этой комнаты звук гитары. And the song. И песни слышали. Слава тебе. Слава тебе. Amen. So. Another lady, другая женщина, from another part of the country, с другой части страны, was rushed to that hospital. И ее привезли в эту же больницу. And she had been in an accident. Она попала в аварию. And the doctors thought she would die. И доктора думали, что та женщина, которая попала в аварию, она умрет. So they brought her to intensive care too. И вот они также привезли ее в реанимацию. And they put her in this lady's room, in a bed next to her bed. И они поместили эту женщину рядом с этой женщиной в этой же палате. And every afternoon. И каждый день после обеда. Blessed be the name of the Lord. Благословенно пусть будет имя Господа. She was singing. Она пела. And this lady who was brought next to her was unconscious. А эта женщина, которую привезли, она была без сознания лежала в то время. One afternoon. И в один день после обеда. She woke up. Она проснулась, пришла в себя. She listened to the worship. И она начала слушать эти песни. Then she turned to her. И она повернулась к ней. What are you singing about? А что ты поешь? О ком ты поешь? Why do you sing? Почему ты поешь? And she started to explain. И она начала объяснять. I'm singing to the Lord. Я пою Господу. He is living within me. Он живет внутри меня. He gives me joy. Он дает мне радость. And I have everlasting life. И у меня вечная жизнь. It's not over when I leave this world. И даже когда я покину эту землю. I am going to be with Him. Я буду с Ним. And I praise Him for that. И поэтому я прославляю. Because He made everything new within me. Потому что Он сделал все новое внутри меня. Then this lady just sat up in bed. И эта женщина выпрямилась, другая выпрямилась и села в свою кровать.
Can I have that kind of experience too? Я тоже могу иметь это же переживание, которое ты имеешь. And she said, yes. Она говорит, да. You can have it. Ты можешь. And they prayed together Они in the вместе hospital, помолились в этой больнице. In intensive care, в этой комнате реанимационной палаты. When the hospital staff went by, и когда работники больницы проходили мимо, they could hear their prayers, они начинали уже слышать их молитвы. They could hear people say, "Lord, come into my life." Они слышали, как эта женщина говорила молитву: "Господь, войди в мою жизнь, измени все внутри меня." And after that day, и после того дня, this lady who broke her leg, эта женщина, у которой были поломана нога, by an accident. Просто было случайно поломала. Who did not understand why she couldn't worship. Которая не понимала, почему она поломала ногу, а не поклонялась. She wanted to be in church and worship the Lord. Она хотела быть в церкви, она хотела прославлять Бога в церкви. Now suddenly all inflammation disappeared. И внезапно вся вот эта инфекция, она исчезла. Miraculously, her leg healed. Within a few days. И ее нога, она исцелилась в течение нескольких дней. And she was released from hospital. И она была высвобождена из больницы, выписана. But she still went to that lady who was in intensive care. Но тем не менее она продолжала ходить к той женщине, которая все еще находилась в этой палате. And read the Bible. И она читала ей Библию. And prayed. И она молилась за нее. And that lady. И та женщина, она имела свидетельство. Everything has been new. Все I am changed. Изменено, все новое, я другая. The Lord has come into my life. Бог вошел в мою жизнь. Well, let me finish by this. Разрешите мне закончить на этом. Was it a good thing that happened to that lady? Было ли хорошо то, что случилось с этой женщиной? С первой. She broke her legs. Которая поломала ногу. Was that good? Было это хорошо? No. No. Нет. Was it good to come into the hospital and intensive care? Было хорошо, что пришлось пойти в больницу и лечь в реанимацию попасть? No. Нет. It was not a good thing. Это не была хорошая новость. But God commanded all things. Но Бог побуждает, чтобы все, что происходит в нашей жизни, хорошее или плохое, to work on His behalf. Чтобы это работало. That His purpose would come through. Для того, чтобы Его цели совершались в нашей жизни. God is a good God. Бог есть добрый Бог. I don't know what you are facing. Я не знаю, с чем вы сейчас сталкиваетесь. I don't know what you are into right now. Я не знаю, где вы сейчас, в какой ситуации находитесь. Но я хочу вам сказать, что что-то происходит. If you have Yeshua in your heart, если вы пригласите Иешуа в свое сердце, God commands everything. Бог побуждает всему. Good or bad. Хорошему или плохому. Don't look at it and try to define why it's bad for you. Не пытайтесь решать и рассуждать, что-то произойдет с вами, хорошее или плохое. But even in a bad situation, потому что даже и в плохой ситуации, you can raise your voice, вы можете поднять свой голос, and give thanks to Him, и вы можете благодарить Его, to Him who has all power, и того, у кого и вся сила, to Him who all things must obey, тому, что все подчиняется. God is a good God, Бог добрый Бог, and your situation is not something that troubles Him. И твоя ситуация, это не такая уж сложная. He gives a command, он приказывает, and all things и must все obey. Должно подчиняться ему. Now, what about Nicodemus? What about Nicodemus? А как насчет Никодима? Well, we meet him again. Ну, мы с ним еще встретимся. We meet him again at last. И в конечном итоге, in John 19, 19 глава, we just meet him. Мы опять его видим в Иоанне
19 глава. It's not much we read about him. 19:39. Ночью и принес состав из мирны и алоэ, литр около 100. So you see, here you have him again, Nicodemus. Видите, опять мы видим, что Никодим пришел. Changed. Измененный человек. Now he is coming to anoint Jesus. На этот раз он пришел, чтобы помазать Иешуа. Things have changed in his life. И жизнь его изменена. И вещи в жизни изменены. You see, when you allow Yeshua to come into your heart, видите ли, когда вы позволяете Иешуа войти в вашу жизнь, things are changing. Все изменяется. You may not feel it. Может быть, вы не чувствуете. You may not see it. Может быть, вы не видите. But the Lord says, trust me. Но Господь говорит, доверяй мне. With God, anything is possible. Потому что со мной все возможно. Don't ever doubt. Никогда не сомневайтесь. Don't ever try to tell yourself. Никогда не говори себе. He is not interested in me. Он не заинтересован во мне. He doesn't want to help me. Или он не хочет мне помочь. Yes, he does. Он хочет помочь. You are loved by him. Ты любим им. And someday, и когда-то придет день, you will see how he commanded even bad things happening to you. Вы увидите, как он повелеет, скажет слово тем вещам, которые и даже самое плохое, которое происходило в вашей жизни. He commanded it to work on your behalf. Он прикажет тем вещам, чтобы все содействовало so ко благу his will твоей will жизни. Be done. И его воля совершится. God is here right now. Бог здесь сейчас. Open your mind to him. Открой свой разум ему. Understand. Чтобы понимать. That he is here because of you. Понимать, что он здесь только потому, что ты здесь. Sometimes we let our mind deceive us. Иногда мы закрываем свой разум, чтобы и наш разум нас обманывает порой. It deceives us because we are looking at the troubles. Потому что мы смотрим на проблемы. We are looking at the hard times. Мы смотрим на трудные вещи, которые происходят. God, I can't do it anymore. И мы говорим: Господь, я не могу больше это сделать. Another secret. Он знает секреты. You can do it. О, ты сможешь, ты справишься. When he says, и он говорит, that he is with you, но он говорит, что он с тобой. You can do what he asks for you. И ты сможешь сделать то, что он if просит he asks тебя. You если он тебя просит to be or remain in a situation for a while, оставаться и пребывать в той ситуации какое-то время, you can do it. Вы справитесь. God is almighty. Бог, всемогущий Бог. You are serving the God who sits in heaven. И вы служите Богу, который the creator, сидит в небесах. Он творец. Who is above everything. Он, который над всем. There are no other gods that even touches the soles of his feet. Которые других богов, которые могли бы даже уподобиться nothing is impossible его подножью. Нет ничего невозможного с ним. Для него, простите. Close your eyes. Закройте глаза. And pray with me. И давайте помолимся вместе. Father God in heaven. Отец небесный. You who created man perfectly. Ты тот, который сотворил совершенно человека. I give everything to you. Я отдаю все тебе. The bad things that I am experiencing right now. Даже все самое плохое, которое я I'm giving it to you.
я прохожу, через что я прохожу сейчас, я отдаю это Тебе. Forgive me, Lord, if I ever doubted. Прости меня, Господь, за то, что я сомневался. За то, что я думал, что Ты меня оставил. If I thought you had left me. За то, что я подумал, что Ты меня оставил. For now I know, Lord. Но теперь я знаю, Господь, that you are the King of Kings. Что Ты есть Царь царей. You are the Lord of Lords. Ты есть Господь господствующих. You are about everything. Ты Бог всего. And I give myself to you. И я отдаю тебя. And I ask you. Тебе себя. И я прошу тебя, будь моим господином. And king of my life. И держи мою жизнь в руках своих. Thank you, Lord. Спасибо тебе, Господь. For listening to my prayer. И услышь мои молитвы. Аминь. Каждый год мы говорим о целях последующего года. И этот год для общины Орхамашиах, Бетель и других общин, которые в сотрудничестве, не являются исключением. Для нас следующий год – это послание к евреям. 11 глава, 1 стих. Этот стих все знают, где говорится о надежде, где говорится о вере. Я хочу зачитать вам его. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Ожидание. Как долго, когда это придет, мы не знаем. Но мы уверены в том, что это придет. И мы говорим о том, что еще невидимое станет явным здесь на земле. И наши ожидания в нашей вере, они будут приводить к большим переменам.